16 января в 21 час 15 минут прозвучал взрыв на станции Шибелинка. Это село Андреевка, Балаклеевского района. В результате данного взрыва начался пожар цистерны. В составе более 40 было цистерн с горюче материалами, а именно находился бензин в данных цистернах ближайших АИ-92. Очень умело действовала пожарная служба как станции, так и Змеевского и Балаклевских районов. Было направлено на два состава пожарных южной железной дороги. В результате использовался только один состав, а второй вернулся назад по той причине, что в течение часа пожар был локализованный, отцеплено от состава две цистерны. Одна цистерна, конечно, поврежденная, полностью уничтожена вместе с топливом. По всей видимости, это диверсия непосредственно как это все произошло. Это, скорее, комментарии будут давать правоохранительные органы. Каждый проявляет свой героизм, гражданский долг на своем рабочем месте. Кто-то с оружием в руках на фронте, кто-то, как мы сейчас видим, своими героическими действиями не допустил взрыва всех вагонов, всех цистерн и рискуя собой, фактически спасли станцию. Потому что пожар такого количества цистерн привел бы к серьезным проблемам, как экологическим, так и транспортным на данном узле. А вчерашние события показали, что чувство гражданского долга тех ребят, которые вчера ликвидировали данную диверсию, локализовывали пожар. Лично состав очень высок. И им большое за это спасибо. Я думаю, что их надо представить государственным наградам.